И помни Создателя твоего в дни юности твоей. Доколе не пришли тяжелые дни и не наступили годы, о которых ты будешь говорить, нет мне удовольствия в них. Доколе не померкли солнце и свет, и луна, и звезды, и не нашли новые тучи вслед за дождем. Тот день, когда задрожат стерегущие дом, и согнутся мужи силы, и перестанут молоть мерющие, потому что их немного осталось, и помрачатся смотрящие в окно, и запираться будут двери на улицу, когда замолкнет звук жернов, и будет вставать человек по крику петуха, и замолкнут щери пения. Высоты будут им страшны, и на дороге ужасы, и зацветет миндаль, и отяжелеет кузнечик, и рассыплется каперс, ибо отходит человек в вечный дом свой, и готовы окружить его по улице плакальщицы. Коли не порвалась серебряная цепочка, и не разорвалась золотая повязка, и не разбился кувшин у источника, и не обрушилось колесо над колодезем, и возвратится прах в землю, чем он и был, а дух возвратился к Богу, который дал его. Забыли, не бросайте, не бросайте. А как же я? По лес все пел свою мрачную песню, и гром гремел, и лил дождь. Что сделаю я для людей? Сильнее грома крикнул Данка. И вдруг он разорвал руками себе грудь и вырвал из нее свое сердце, высоко поднял его над головой. Оно пылало так ярко, как солнце, и ярче солнца. И весь лес замолчал, освещенный этим факелом великой любви к людям. А тьма разлетелась от света его, и там, глубоко в лесу, дрожащая, пала в гнилой зев болото. Люди же изумленные стали, как камни.
Кинул взор вперед себя на ширь степи гордый смельчак Данка. Кинул он радостный взор на свободную землю и засмеялся гордо. А потом упал и умер. Люди же радостные, полные надежд, не заметили смерти его и не видали, что еще пылает рядом с трупом Данка его смелое сердце. Только один осторожный человек заметил это и, боясь чего-то, наступил на гордое сердце ногой. И вот оно, рассыпавшись в искры, угасло.